Сьогодні складають присягу на вірність українському народові 194 працівника патрульної поліції, які приймаючи рішення про вступ на службу, мали на меті працювати саме в поліції України. Дозвольте розпочати церемонію прийняття присяги на вірність українському народові. Текст присяги. Зачитує начальник патрульної поліції міста Краматорськ та Слов'янськ, старший лейтенант поліції Олександр Малиш. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я високу відповідальність. урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Отримуватись Конституції та законів України. України. Втілювати їх, їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Та права і свободи людини. Честь держави. Згідністю нести високе звання. звання. Поліцейського. та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Вітаю працівників патрульної поліції зі складанням присяги. Слава Україні! П'яте місто, де відкривається патрульна поліція. Але воно дуже символічно. Для мене воно так само близько, так само в серці, як і рік тому, коли ми відкривали поліцію Києва, Одеси, коли було відкривалася поліція Харкова, Львова. Але саме тут. на Донбассе. Это имеет принциповое государственное значение. Слава Украине! Шановные пане президенты, вы сейчас сказали про Головне, Вы сейчас сказали про Дувиру. Здесь у нас среди тех ребят, которые сегодня пришли принимать присягу, большинство ребят из Донбасса. Сейчас к нам подходили ребята из Горловки из Горловки, которая совсем недалеко отсюда, которая живет под гнетом оккупации и смотрит, как оно здесь, на Украине. И поэтому ключевая задача, которую перед вами поставил президент, товарищи офицеры, заключается в том, чтобы не подвести, чтобы дать тот уровень доверия, к которому к вам бы относились люди в Краматорске и Славянске. Каждый из вас должен служить и защищать каждого человека, кто здесь живет. И этим мы будем менять страну. Этот маленький кирпичик того большого пути, по которому мы идем, не подведите. Слава Украине! Когда нас спрашивают, или когда, когда мы себя спрашиваем, что такое перемена, перемена, что это значит? Для меня, вы знаете, что это значит? Здесь, здесь стоит маленький мальчик, ему пять лет, мы спросили, ты станешь полицейским? А он сказал, обязательно. Я стану полицейским, как мой папа. Вот это большая перемена. Это большая перемога. Кто, Кто бы мог подумать, подумать, правильно сказали президент, министр, что здесь, вот среди украинских флагов, будут эти замечательные мигалки, красные и синие, два года тому назад. Но мы обошли все это и, конечно, победили врага. Но для того, чтобы до конца победить самое большое зло, вы должны делать все и защищать Родину. Мы гордимся вами. Но самое главное, главное чтобы ваша Родина, народ Украины, гордился вами, чтобы вы их защищали. И защищали не так, как вам угодно, а по закону угодно, и как подобается. Спасибо, Спасибо, большое. Спасибо большое. Спасибо всем. Особенно жителям города, которые сегодня пришли поддерживать наших патрульных полицейских. Мы вам обещаем, что они вам, вас не подведут. Слава Украине! добавлять Вы должны себя позиционировать как такой патруль конгломерации. Первый такой патруль Мукачев. второй Славянск-Арматур, третий будет Лисичанск-Северодонецк-Рубежная. Вот такая поколеция. Мама? Где мама? Вот, мама. Вот. Спасибо, мама. Вот это у нас на плюсе есть. А, я тебе типа, прыжка. Приш... Папа? Папа и мама. Оба? Оба. Где они? Вот первый ред. Папа, мама. Да? Идите с И вы, и вы. Давай. Иди. Папа, мама. Знаете, давай. Зонтик очень красивый. Да, вот, да. Иди сюда. Да. Чего ты молчишь, хорошо. когда едешь? Он меня слушает. Да. Он тебя да. Да. Как тебя зовут? Да. Как? Молодец. Меня Хача зовут. Очень приятно. Давай сфоткаемся. Рука, да. иди сюда. Да, давай. Иди, Делис, вот. иди, Оля. Владик, вот какие полицейские у нас все. Жуков тебе настоящий шеврон дает. Смотри. Это настоящий, только киевский. Да, смотри. Класс.